Ребята, а что вы делаете? Ну, человек и шел домой. Зачем это все? Ну, зачем это все? Вы что, издеваетесь или что? Отпустите, блядь, человека. Зачем вы насильно задерживаете человека? Отпустите. Да какая разница? Пускай правильно, потому что человек жить хочет. Вы что, гоните? Затримую, ви мені повістичку, дайте, я завтра прийду в інтермат. По, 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 по йому желанню, статті 17, 7, статті 16, 63, я маю право не давати свої дані. Геть взагалі. Ви не маєте права. Я не хочу вам вам надавати свої дані. Вот статья 63 Конституции Украины. Если вы знаете, вы не имеете права меня вообще затребовать. Андрей Васильевич, вам Батран сказал, что мы вас переверим и вы выйдете из этого дома. Вы начали... Да, вы я не хочу с вами потому что общаться. Вы 18-го ночного года на Да, 18-го ночного года. А что вы его держите? Он же никуда не, не убегает. Зачем вы силу применяете? Ну так правильно делать, потому что жить хочет человек. Как у нас Зеленский сказал, я никому ничего не должен. Так само и он, он никому ничего не должен, кроме своей семьи. Дивлюсь. Не, ну не на камеру, вот так вот. Нет, говори. Ну, я на Зачем? ну, так ну а что вы делаете? Ну? ну так хорошо, за что он в Росшику? За то, что он жить хочет? За то, что он не хочет обновлять данные?